Здравия, други! Сегодня продолжу очередная серия нашего многосерийного, так сказать, многосерийной передачи по поводу того, что делать, когда в лесу запрещено жечь костры. Ну, и либо нету дров. В прошлом нашем выпуске мы вам показывали дакотский очаг, дакотский мангал, как один из вариантов костров беспалевных, ссылка вот. Вот. И следующий вариант, что можно еще сделать. Сегодня, очевидная вещь, да, это газовые горелки, использование газа и газовых горелок. У меня есть две, вот одна такая вот многодырая. В принципе, вещь достаточно компактная. Я думаю, что в последней самой серии я сделаю обзор такой с параметрами, сколько она весит, какой объем занимает и как на ней готовится, вода закипает. То есть на много разных. А пока вот просто продемонстрирую то, что у меня есть, и немножко как это работает. Вот такая многодырая горелка, но она рассчитана под достаточно большой котелок, достаточно с большим дном. Но тем не менее, заказывалась 1000 лет назад на Алишечке. Иногда я и пользуюсь, имеет место быть. И еще одна у меня есть, вот такая вот малюсенькая, вот такой малышок, горелка, малышок. Это все на резьбовые баллоны крепится, вот. И рассматривается как вариант использования, когда открытым огнем пользоваться нельзя. Вот такая маленькая, легонькая штука. И горелки, это вообще вещь хорошая, конечно, и газ это хорошо, и замечательно, но объем баллона, горелка-то малюсенькая, а баллон под нее имеет достаточно большой. А тут, кстати, по случаю, пацаны мне в нашем чате, ссылка на который находится непосредственно в описании, пацаны подсказали, что оказывается в природе существуют еще вот такие баллоны резьбовые, 100-граммовые. 100 грамм, температура от минус 23 до плюс 35, газ стандарт, турист. Я себе заказал на Wildberries, пришел вот такой маленький баллончик. На Алишечке можно заказать, купить переходник для того, что заправки баллона газом из тангового можно вот этот заправлять. У меня тоже дома есть. Вот такая вот малышка. Получается, у меня моя кружка фирменная кружка, которой долгое время не пользовался. В нее помещается очень хорошо, удачно баллон, и горелка тоже входит. И все это в такой сумочке у меня забобренной немножко хранится. Как вариант, я газом очень редко пользуюсь, но как вариант использования вполне себе вариант получается. Сейчас, чтобы наглядно посмотрим, как они горят. В конце, как я уже сказал, в последней серии сделаю обзор прямо, как оно будет, сколько вода будет кипятиться, на какой горелке, все такое, взвешу. Баллон с газом весил 335, по-моему, грамм, 330 грамм. Вот. И на маленькой горелочке можно мою кружку, например, вскипятить. Зажигаем. Ну, у горелки нет никакой ветрозащиты. Понятно. Ветром сдувает, но тем не менее не тухнет она. Можно видеть, что она продолжает гореть. Ну и таким образом, достаточно устойчивая конструкция. И все, в принципе, с ней хорошо. Можно поставить котелок. Нужно только найти положение. Котелок тоже устанавливается вполне себе. Кружбанчик. Это вот маленькая. Сейчас многодырую прикрутим. На многодырую горелку удобнее будет поставить какую-нибудь кастрюлю или еще что-то большое. Да, в принципе, можно и кружка тоже ходит. Вот таким образом, либо котелок. А ручки будут нагреваться, она не под это заточена немножко. И тем не менее. Ветром тоже я ей пользуюсь много благодаря тому, что много дыр на ней.
ветром ее не задувает. Но с ветрозащитой понятно, что это будет работать эффективнее. Есть еще один вариант, я чуть не забыл. Спиртовки можно использовать, как бы, ну, в теории, можно использовать магазинную, грубо говоря, промышленного производства спиртовку. У меня вот спиртовка Лексада. Это мне подогнал Леонос из Литвы. Вот. Я ей тоже несколько раз пользовался. Но тут какие нюансы? Во-первых, как бы она компактная на самом деле, она маленькая, легкая. Но есть нюансы. Под спиртовку нужно с собой топливо, спирт. Я сегодня взял спирта. И плюс еще к тому, если прямо на спиртовку ставить кружку, она не горит, тухнет. Нечему гореть. Поэтому ее нужно, под нее нужен какой-то таганок. Я в свое время хотел дома кофе варить на спиртовке. Пробовал. Вот, поэтому сделал из термоса, испоганил термос, сделал вот такую подставочку под нее. С одной стороны это и ветрозащита, и таганок получается. Вот. Сейчас мы ее запалим, но так просто для виду. Греть я ничего кипятить пока не буду. Это потом в следующий раз. А пока просто подождем, как она гореть будет. Заправляем спиртом. И устанавливаем таганок, спиртовку. Ну и, собственно говоря, то ли горит. Прикол со спиртовкой какой? Чтобы она заработала эффективно, чтобы она вышла в режим, нужно, чтобы спирт в спиртовке закипел. То есть нагреваются стенки спиртовки, и спирт начинает выкипать, и тогда он по краям, вот ее не видно, но тем не менее она горит. Надо что-нибудь сунуть. Сейчас какое-то время она будет выходить в рабочий режим. Вот, видите, загорелась. Ну и, собственно говоря, точно так же устанавливается сверху кружбанчик. И все, оно кипятится. Из плюсов нужно отметить маленький компактный размер. И все. И легкий вес. Плюсов больше у спиртовки нет. Зимой раскочегарить спиртовку практически невозможно. Сейчас плюсовая температура, поэтому она худо-бедно догорит. Температура горения у спирта намного ниже, чем температура горения у дров, например, или у газа. Поэтому, ну, как бы, мое сугубое мнение, что это вообще вещь неэффективная, нифига. И, в принципе, ну, не знаю, бесполезная. Вот так. Итак, еще 3 варианта предложено для ситуации, когда нельзя жечь костры. И, как говорится, продолжение следует. В следующий раз что-нибудь еще, у меня тут еще не все. Еще есть варианты, как можно согреть себе еду или чай, когда костры разводить нельзя. А на сегодня все. Всем спасибо. До свидания. GoPro Stop видео.